Всем привет, это вкус Сегодня буду рассказывать о том, как я все успеваю. На самом деле хочется начать с банальной шутки вопроса о том, с чего вы решили, что я все успеваю, потому что в моей жизни на самом деле очень много всего того, что я хотела бы успевать, но не успеваю. Моя мама в свое время шутила, что я очень жадный человек, мне всегда всего мало работы, забот, дел, времени увлечений, детей. Ну, по сути, где-то оно, ну, наверное, так и есть. Мама была права, но это мой стиль жизни, мой выбор, и мне в нем комфортно. Мне больше нравится, когда дел и задач гораздо больше, чем времени и возможности для их реализации. Иногда на меня нападают периоды ничего не хотения, ничего не делания, когда я целый день маюсь ерундой. А к вечеру, анализируя, как прошло время, я понимаю, что мне не в чем поставить галочку выполнения, мне не за что себя похвалить, это Совершенно ужасное, отвратительное состояние. Гораздо лучше я себя чувствую, когда все вокруг кипит, горит, бурлит, когда все хочется, когда все мечтается, может, планируется, ну и так далее. Конечно, длинную долю времени съедает, сжирает быт. У меня нет помощниц, которые помогали бы мне в работе по дому или которые могли бы разгрузить мое расписание в части, например, детских кружков. Родители мужа живут, к сожалению, далеко и тоже не могут нам оказать поддержки в этих вопросах. Поэтому у меня, в общем-то, путь один. Я стараюсь по максимуму облегчать бытовые вопросы там, где это возможно. Кроме того, мне существенно помогает муж, помогают девочки. С утра, когда девицы уходят в школу, я могу эффективно уделить время работе, а после обеда стараюсь полностью посвящать себя семейным вопросам. Один из самых главных секретов моего успевания достаточно прост. Я фанат комбинирования. Стараюсь по максимуму объединить все запланированные на день дела, соединив их друг с другом. Пример. Ну, вот мне позвонили с почты и попросили зайти за посылкой. Идти туда специально с этой целью достаточно нерационально, потому что это как минимум час моего времени. Поэтому поход на почту я переношу на завтра. В том районе у Иваны будет урок музыки, поэтому я смогу завести ребенка на занятия, а сама сбегать на почту. В оставшееся время планирую сходить в банк, поменять карту, а потом даже забежать, если получится, в канцелярский магазин, чтобы проверить, не завезли ли туда бумагу для оригами, которую я уже честно пытаюсь три месяца где-нибудь найти. В общем-то, по сути, я веду ребенка на занятия. Мне этого не избежать, но параллельно я успеваю решать несколько других вопросов, не выделяя для этого специально времени. Ну, или, например, поездка в Киев. Я терпеть не могу это дело, очень ресурсозатратное, поэтому я до последнего жду, пока накопится критический максимум задач, которые можно решить одним махом, и только после этого еду. Завтра, например, я без вариантов должна быть в Киеве, у меня курсы, поэтому перед занятиями я планирую заехать на СТО, оставить машину на обслуживание, а после своих занятий забегу к знакомым, чтобы забрать у них в топку детских книг, из которых выросли их пацаны. После этого заберу машину, по дороге прихвачу детей, которых муж собирается завтра выгулить в кинотеатре. Таким образом я вроде как еду в Киев на свои занятия, которые увы, не смогут принести никаким образом ко мне домой. Я вынуждена это сделать, но параллельно я решаю и ряд других вопросов. Завтракаю я, если не со всей семьей, то с обучающими видео. По дороге в школу за девочками обычно слушаю аудиокниги в транспорте читаю или бывает вяжу. Когда готовлю кушать, параллельно делаю с детьми уроки. Если работаю в саду или на огороде, разучиваю стихи. За рулем играю с детьми в различные словесные игры. В общем, я стараюсь объединять то, что можно объединить друг с другом. Даже сейчас, вот вечером, когда девочки уже в кровати, наступает время моей релакс-терапии, я свои расслабляющие процедуры тоже друг с другом объединяю. Сегодня, например, у меня по графику вышивка и фильм, который я давным-давно хотела посмотреть. Мы все формируем свой стиль жизни, исходя из той картинки, которую видим, видим, когда растем, исходя из нашего окружения. Мой папа всегда работал, много работал, очень много работал, а мама идеально вела домашнее хозяйство. При этом папа знал, умел и... Качественно проводил время со мной и с моей сестрой, а мама успевала ходить на работу и находила время для своих увлечений. Она очень любила читать, она замечательно выращивала цветы и прекрасно вязала. Вот та картинка из моего детства повлияла на то, как я строю свою жизнь. А вы задумывались о том, что перед глазами видят дети в детских домах? Что влияет на их построение жизни? Мы с фондом Тахметова Ахметова мечтаем, чтобы все дети жили в семье. Я очень надеюсь, что когда-нибудь в Украине наступит день, когда у всех девчонок и мальчишек будут папа и мама. До встречи через неделю. Девушка с бардаком, скажи, пожалуйста, как ты считаешь, когда ты и сестрички твои в школе, mm -hmm. что делает ваша мама? Ну, mm что-что... -hmm. Ну, конечно же, кушать конфеты. Соль, можно тебя на секундочку отвлечь? Да. Маленький вопрос. Скажи, пожалуйста, говорят, твоя мама много всего успевает. Как ты считаешь, в чем ее секрет? Может, нее волшебница?